Вот, друзья, приехали на рыбалочку на Налимов. Рыбачим стоим. Вот сколько наловили. А? Но давление у рыбы, он все в крови, бежит кровь. Вот, посидели, ночку сидим, вот ловим, мороз 35 градусов, но мы не унываем, клев есть понемножечку, ловим. Налимярки все стандартные, большие были, но сходы убегают, не получается поймать. Тут большие где-то есть. О! Вот тут все. Сколько ловит тут. Вот только что свеженького поймали. Так, дальше пойдем. Там еще у нас один бродяга стоит. Он светится. Глаза у него. Вот, тоже сколько. Налим идет помаленьку. Так что рыбачим, не унываем. Ловится рыбочка. Ладно, будем дальше рыбачить. Холодно, руки мерзнут. Телефон замерзает. Вот такой вот улов. Вот, друзья, лиса бежит у нас там. Даже не боится, что рыбачим. Похер ей, вон глаза светятся, вон она бежит. Лиса Патрикеевна. Так, сейчас приблизить его. О, приближат маленько. Но качество не очень. Дадим тебе налима. Налима тебе дадим. Иди сюда. На, иди. Где сам маленький? О! На, на. Лис. Эй, на. На. Не видел. Лиса. Патрикеевна. Вот наглюча. Вот ты наглая, блин, а. Обнаглели вы совсем уже, лисы. Чересчур. Иди сюда. Вон тебе налима кинул. Патрик северный. Опять сюда идет. Я уже руки за тебя отморозил, а ты не хочешь налиму у меня взять. Иди сюда. Больше я тебе не буду кидать точно, да. Ты мне уже надоело. Бегаешь тут вокруг да около. Где ты там? На, на. О, иди. Ее не видно будет. О, все, сейчас заберет. Ну бери, ладно. Так что быть, одного тебе дадим. Рыжая покость. Ух ты, скорее сваливайте. Вон под кустом лежит, ест там. Ладно, руки уже замерзли.